Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Что удивительное случится совсем скоро. Что удивит, что будет очень необычно, может быть какой-то сюрприз, какой-то подарочек. Да? Что удивительное случится совсем скоро. Именно с вами, в вашей жизни. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Если высшие силы входят моими руками, скрытое то, что связано с скрытое, то, о чем же вы услышите, узнаете. Так, давайте разбираться. Ну, давайте начнем с самого начала. Смотрите, здесь от вас в противоположном направлении убегает какая-то женщина. Причем бежит она и слезы льет. Слезы горькие слезы. Но вы все разные, меня и мужчины, и женщины смотрят. Если у вас были с кем-то напряженные отношения, противостояние, конкуренция, может быть даже как вражда с какой-то женщиной, смотрите, она убегает, не уходит, а просто бежит, рыдает и в противоположную сторону, как говорится, куда глаза глядят. Не могу сказать, почему это произойдет. Возможно, вы что-то предпринимали, возможно, вы себя как-то защищали. Ну, либо эта женщина, как, знаете, слабачка, либо осознала, что она ничего не может с вами сделать, горько разочаровалась и убегает. Знаете, после этого события у вас пространство очищается, у вас мысли очищаются. Как, знаете, легче вам станет. Может быть, действительно она на вас как-то давила, либо вы постоянно должны были жить в такой позиции, как, знаете, защищать себя. Убегает, исчезает, испаряется и больше вас не потревожит. Для вас это будет тоже очень-очень удивительно и очень-очень приятно. Так, с левой стороны выходит образ человека с каким-то подарком. Подарок, причем подарок крупный. Может быть, коробка большая, может быть, вещь, которая вам будет подарена, она большая, вот как габаритная, либо это что-то прям такое конкретное, грандиозное. Человек очень долго готовил вам этот подарок, и человек еще и денег много потратил на этот подарок. Потратил, либо потратит, но вас удивит. Человеку очень хочется вам что-то доказать. Идет ощущение, что это хорошо знакомый человек, близкий человек. Может быть, девчонки как не дарил ничего, либо дарил там всякую ерунду, мелочь. Может быть, вы как-то упрекали этого человека за жадность, за скупость. Вот. И человечек такой: ага, сейчас я тебе покажу, какой я жадный, ага, сейчас я тебе покажу, какой скупой. Что-то прям грандиозное подарит, вы аж обалдеете. Но сразу предупреждаю, денег много потратит. То есть эта вещь дорогая. Дорогая, либо дорого обойдется. Может, еще и доставка там будет, да, если прям совсем что-то крупное. Но это будет очень приятно. Это будет большим-большим сюрпризом, это будет приятно, и это будет как доказательство того, что вы в нем ошиблись, либо ошибались, что человек абсолютно не скупой, а для вас прям, ну, бери что хочешь, да. Для тебя вот весь мир готов кинуть к ногам. Сразу хочу предупредить, что акция это выглядит как разовая. Это не значит, что человек постоянно будет вас закидывать такими дорогими подарками. Да? Потому что в этом случае даже вот показали, что он как выше головы пытается прыгнуть. Потратит, может быть, все сбережения, а у кого-то даже отыграет, что в какие-то долги влезет. Но сюрприз у него получится. Как подарок вас действительно удивит, и действительно это будет прям по сердцу. Может быть, это какая-то вещь, которую вы хотели, считали, что вам никогда ее не иметь, потому что очень дорого, да, запредельная цена. Ну вот идет с левой стороны, может быть, вы даже не общаетесь сейчас, либо вы там поссорились друг с другом, ну, подарит, причем ждет какого-то особого дня, особого случая, что прям уже все сошлось. И случай, и подарок, и вы счастливая будете. Может, день рождения у вас, может быть, это новогодний подарок, да, но у каждого по-своему отыграется. Так, в следующем моменте выходит ключ, который открывает какую-то заветную дверь. Может быть, это ваша мечта, а может быть, это какая-то жизненная необходимость, которая сейчас от вас закрыта
причем закрыто там, не знаю, за 7 замками. Этот ключ прям падает к вам в руки, и тут совет даже идет. Не жди, а сразу вот бери и пользуйся. Бери и открывай эту заветную дверь. Иначе могут быть какие-то, ну, скажем так, неожиданные последствия. То есть вы упустите горячее время и потом будете об этом жалеть. Что идет к вам в руки, сразу принимайте, пользуйтесь, апробируйте. Иначе потом может быть немножко поздновато, да, и будете сожалеть. Так, с правой стороны, с какой-то тяжелой, дальней, продолжительной дороги идет человек. Человек на тигре. На тигре, правую руку вверх поднял. Вы будете знать о приезде этого человека, скорее всего, будете готовиться к приезду, встречать, может быть, пойдете. Но вас очень приятно удивит, как этот человек поменялся. Здесь поменялось все. Начиная от выражения глаз, заканчивая ходом мыслей, внешний вид, даже вот как осанка, да, посадка головы, все поменялось. Человек как будто бы расцвел, как будто бы в лучшую форму перешел. Вы будете смотреть на этого человека, вроде как бы да, знакомые черты лица, но как будто бы совершенно другой человек рядом с вами. Сразу говорю, поменялся в лучшую сторону, стал более серьезный, уверенный в себе, такой, знаете, глубокий, серьезный, ответственный человек перед вами окажется. А то, что он едет на тигре, ну это какая-то должность. Должность, полномочия, статус, положение. Да, вот прям что-то с властью связано, там, с ответственностью, с какая-то зона ответственности у него появилась, да, зона влияния. Прям удивит так удивит. Вы этого человека помните, ну прям совсем таким простым, а может быть даже стеснительным, скромным, нерешительным. Человек не подавал никаких там блестящих надежд, перспектив, и тут на тебе. Вот так вот поменялся. Но мне вот идет как мужская энергетика. То есть это парень, мужчина, ну за редким исключением, может, женщина отыграется. Хотя, еще раз говорю, энергетика вот ощущается мужская. Даже вот фигурка сама по себе мужская. Добьется, удивит, еще и поменяется очень круто. К лучшему, да, в правую сторону к лучшему. Вообще мне этот человек идет как ваш защитник даже, да, либо человек, кому вы можете довериться, кто может защитить, помочь, я не знаю, вас отстоять. Даже как гордость, да, моя гордость. Так, здесь мне идет верблюд с одним горбом. Один горб. Смотрите, у одних из вас отыграется, как в одной из жизненных сфер у вас идет прибавка, добавка, возможность даже как накопление. А у других отыграется, что ваш партнер, да, ваш близкий человек чего-то прям грандиозного добивается, да, и становится как вашей опорой в той или иной сфере жизни. И так может отыграться. Картинка вышла с левой стороны, то есть случайное, неожиданное, как говорится, негаданное, непредсказанное событие. Но приятное, очень приятное. В принципе, этому событию, даже если это событие вашего партнера, вы будете радоваться не менее, чем, например, за себя. То есть хороший момент. И опять же, этот горб, он и вам, и тому человеку достается, вашему партнеру. То есть здесь нету, что вот это мое, а это твое. То есть это все делится в равных долях. Так, здесь четко нам показывают какую-то новую работу. Новая работа, новые вид деятельности, занятости, новый интерес. Да, новый рабочий интерес. Может быть, вы себе бизнес интересный придумаете. Может быть, вы действительно на какую-то новую работу перейдете. Может быть, даже в рамках вашей трудовой деятельности вам будут предлагать какие-то новые интересные обязанности, либо новые интересные проекты. Это идет с левой стороны. То есть вас будет очень удивлять, что именно вам предлагают, что именно к вам это идет. Знаете, вот прям поймете, что вас ценят, вас уважают, вам доверяют. И это будет крайне приятно. Здесь два высоких человека с двух рук вам что-то дают, передают. Даже как особые привилегии, что ли, вам будут даны. Но здесь именно вы потешите свое самолюбие. Так, дальше крыша. Крыша. Тут крыша усиливается. Знаете, как крышу отремонтируют, как новая крыша, хорошая, добротная, да, не протекает. Опять же, что-то связано с вашим домом, конкретно с вашим домом.
либо это усиление вашей семьи, укрепление вашей семьи. Семья, родственные связи укрепляются. То есть вы себя чувствуете комфортно, вы себя чувствуете защищенно, и вы понимаете, что вы не одна, либо не один. То есть вокруг вас есть люди, которые в нужный момент могут сплотиться, вам помочь и вас поддержать. Может быть, вы страдали от чувства одиночества, может быть, вы действительно оказались в такой ситуации, что у вас там проблемы в доме были, либо проблемы с вашими близкими. Но у каждого по-своему отыграется. Но крыша у вас такая добротная, она новая, она усиленная идет. Так, в следующем моменте показывают большое ухо. Какая-то очень приятная информация поступит в ваше ухо. С правой стороны идет. И, как знаете, такая теплая информация, добрая информация. Информация, как, знаете, несет даже какую-то лечебную характеристику. То есть, услышав, вы успокаиваетесь, услышав, вы понимаете, что все будет хорошо, вы верите тому, что вы слышите. И эта информация, она вас как исцеляет, может быть, убирает депрессию, стресс убирает. Но именно через ухо вы воспринимаете, через ухо теплая, добрая информация, которая исцеляет. Вы все разные, у каждого отыграется по-своему, но вот именно четко показали. В ухо влетает, и вы прям расслабляетесь, думаете, ой, как хорошо, как замечательно. Так, а здесь очень худенький человечек, который еле-еле стоит на ногах, получает поддержку и какую-то помощь. Но по такому худенькому человеку может быть человек болен, да, ослабленное физическое здоровье. Может быть человек в таких затрудненных жизненных обстоятельствах оказался, когда нуждается в помощи. Смотрите, здесь вам просто вот щедро насыпают такой мешок прям добра, да, вы держите двумя руками, и вам сверху прям насыпают. Это помощь, это поддержка материальная, ресурсная. То есть вам будут давать. Причем давать вы, может быть, рассчитывали на какой-то минимум, либо в принципе ни на что не рассчитывали. А тут прям, знаете, как говорят, с барской руки щедро вам насыпят. Вы все разные, у каждого отыграется по-своему. Но мне почему-то идет, что это либо какая-то меценатская помощь, да, где-нибудь там филантропы, либо волонтеры, либо это помощь, может быть, от каких-то структур правительственного характера, либо гуманитарного характера. Но прям щедро очень насыпят. И это вам поможет пережить, например, сложный период, либо восстановить свои силы, может быть, даже какое-то лечение. Ну, прям очень приятный знак. И опять же, вы идете слева вправо, то есть с худшего в лучшее вы идете. И эта большая помощь, она прям такое конкретное подспорье для вас. Так, здесь какое-то предложение, которое вас находит. Предложение. Что-то вам будут предлагать, причем предлагать очень настойчиво. Вот прям бери и все. Да? Отказа мы не принимаем. Здесь люди не дадут вам покоя, пока вы не согласитесь. Я не могу понять, почему вы отказываетесь, почему вы так, может быть, не уверены в себе, может быть, в принципе, в силу каких-то обстоятельств не хотите. Но прям очень настойчиво будут вам предлагать. Очень настойчиво. Так. Мне еще какое-то соглашение идет. Здесь знак, как подпись соглашения. Может быть, это какое-то мировое соглашение. Допустим, у вас есть кому-то претензии, и человек говорит, давай, чтобы там не доводить до суда, мы с тобой тут мировое соглашение подпишем. Я тебе даю это, а ты типа не имеешь ко мне претензий. И поэтому вы, да, думаете, вы не соглашаетесь. А эти люди прям, либо человек, да, вот возьми и все, вот давай договоримся. Ребят, с правой стороны вышло, может быть, вы хотите чего-то большего получить, либо вы хотите какой-то прям такой, знаете, справедливости, такой жесткой справедливости. Здесь с правой стороны вышло по той причине, что это лучшее из того, что вы можете получить. Вы можете согласиться и получить эту компенсацию, либо что-то там получить для себя нужное, полезное, что вы можете использовать. Либо вы можете настаивать. Но если вы будете настаивать, поверьте, вы и половины не получите от того, что вам сейчас будут предлагать. Поэтому здесь совет соглашаться, принимать это предложение, каким бы оно ни было, именно принимать, особенно если это какое-то мировое соглашение.
Потому что здесь именно что-то вы будете подписывать. Да? То есть говорят, возьми и подпиши. Прими то, что тебе дают, и подпиши. И жалеть не будешь. А если будешь вот так дальше сидеть, спиной отворачиваться, надеяться на что-то другое, то, скорее всего, не получится. Либо получится в каком-то, ну, прям ущербном варианте. Вы все разные. Может быть, кто-то судится, у кого-то есть претензии, кто-то чего-то хочет добиться. Вам будут предлагать мирное соглашение, соглашайтесь. Да? Либо какую-то компенсацию, соглашайтесь. Подписывайте сейчас, иначе потом вы и половины, какой половины, четверти даже не сможете получить от того, что предлагают в сегодняшнем дне. Удивительно будет то, что люди сами на вас выйдут и будут вам предлагать. Это будет удивительно. Вы можете это принять как слабость, сказать, ага, испугались, да? Сейчас я еще в суд пойду, вы получите. Но это не так. Просто никто не хочет проблем и никто не хочет, ну, продолжать эту тему. Поэтому вот мирная. Здесь именно как совет, да, принять. Так, мост как подкова. Здесь сотрудничество с каким-то человеком будет настолько эффективным, настолько удачным, настолько приятным для вас, что вы поразитесь. То есть мост — это общение, сотрудничество, союз, но подкова — это удача. То есть с кем-то вы договоритесь, с кем-то вы пообщаетесь, посотрудничаете, поработаете, и это будет большой-большой удачей для вас. Большой удачей, которая приносит очень хороший, яркий результат. Именно с этим человеком, именно в этом деле так идет. Что вас конкретно удивит? Удивит вас то, что есть такие хорошие, порядочные, ответственные люди. А кто-то прям так и скажет, ага, это человек фартовый, вот поэтому нам повезло. На самом деле нет, не фартовый. Просто человек все делает правильно, и человек, как говорится, дружит со своей головой. Да? Абсолютно трезвый, нормальный, адекватный и знающий. Поэтому и удача придет. Как-то повезет вам, выйдете на нужного человека, на правильного человека. И здесь сотрудничество приносит вам удачу. С левой стороны здесь орел, гордая птица, строит гнездо. Да, начинает гнездиться. Девушки, женщины, если вы встречаетесь с мужчиной, то вас очень приятно удивит, что мужчина заговорит о семье. И это будут не просто разговоры, а это будет его просьба к вам. Да, я хочу создать семью, я хочу обеспечить нас жильем, я хочу то, я хочу детей. Это будет просто чудесно, это будет удивительно, это будет по-доброму, и это будет вот прям по сердцу вам. Если вы уже в паре, в браке, то ваш мужчина вас удивит какой-то сверххозяйственностью, желанием тратить деньги на комфорт, на то, чтобы улучшать ваше жилище. В общем, очень удивительно приятный момент. Особенно, кто долго ждал, и мужчина вас этим не баловал и не радовал. Так, венцы нам показывают и указывают на какую-то важную информацию, которую вы должны получить в течение 4 дней. Именно 4 дней. Информация может прийти как конкретно от какого-то человека в виде ответа на ваш вопрос, и в виде какой-то подсказки по вашей жизни, либо прийти через сон. Через сон. Поэтому обращайте внимание на то, что вам снится, и прислушивайтесь к тому, что вам говорят люди. Очень важная информация, которая, не знаю, рассказывает о вашем будущем, либо пророчит ваше будущее, либо действительно отвечает на ваш какой-то очень важный жизненный вопрос, да, который вас сейчас именно мучит. То есть вы получите какой-то грандиозный ответ, либо четкий ответ, либо ответ, который все вот ставит на свои места и объясняет, да, дает подсказку, дает наставление. В любом случае информация очень классная идет. Классно и прямо в руку идет. Прям, когда она больше всего нужна, вы ее получаете. Так. Мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.